Известный болливудский певец и композитор Баппи Лахири скончался в возрасте 69 лет. Его последние обряды были совершены в четверг в крематории Паван Ганс в Вилли-Парле. Тело Баппи Лахири вынесли из его дома Джуху около 10 часов утра. Многие люди проводили его в последний путь. Многие знаменитости пришли, чтобы попрощаться с ним. Кончина ветерана музыки, композитора и певца Баппи Лахири потрясла всех. Сначала Лата Мангешкар, теперь вся страна в шоке из-за смерти Баппи Лахири. Все, от киногероев до простого человека, помнят своего любимого певца. Некоторое время назад тело Баппи было доставлено в крематорий Паван Ганс, расположенный в Вилли-Парле. Его костер зажег его сын Баппа Лахири. Баппи умер 15 февраля около 23:45 часов. Его последние обряды не могли быть совершены на следующий день, то есть в среду, так как его сын Баппа Лахири был в США и прибыл в Мумбай поздно вечером в среду. Дочь пришла в крематорий, чтобы в последний раз проститься с отцом. Его дочь Рима горько плакала. На глазах у сына Баппы и зятя Говинда Бансала были слезы. Жена Баппи, Читрани, тоже была в плохом состоянии. Тело Баппи было доставлено на место крематория в грузовике, украшенном цветами. Бабар Субхаш, режиссер фильма «Танцор диско» и близкий друг Баппи, присутствовал при достижении места кремации. Знаменитости киноиндустрии достигли места кремации и отдали дань уважения Баппи. У всех присутствующих были слезы на глазах. Сегодня Баппи Лахири, возможно, нет среди его поклонников, но его музыка всегда будет будоражить сердца. Он сам озвучивал многие песни. Баппи Лахири был известен тем, что принес в страну поп-культуру. Он также столкнулся с резким сопротивлением за смешивание поп-музыки с музыкой хинди. Многие называли его музыку неаккуратной, но Баппи Лахири не принимал их слова близко к сердцу и продолжал свою работу. Сегодня его песни у всех на слуху и являются гордостью диджеев и вечеринок.